Мы считаем, что проблема иранского ядерного досье должна обсуждаться и решаться только политико-дипломатическими средствами, исключительно. И, конечно, мы считаем, что все стороны должны сохранять здесь абсолютную сдержанность и ориентироваться именно на дипломатические усилия при обсуждении всех вопросов. Мы сейчас занимаемся восстановлением наших отношений с Соединенными Штатами, но и Иран. Иран является нашим партнером, нашим союзником, с которым мы имеем весьма развитые и многопрофильные отношения.